Привет, какао, какао, меня зовут Сергей, и я travel блогер. По названию видео, я думаю, вы уже догадались, о чем пойдет речь. Я расскажу, как эффективно провести время перед своим отправлением, что такое терминал А и с чем его едят, где найти трансфер на вокзале и вообще, где наш гид. На эти и на другие вопросы я отвечу в этом ролике. А нам пора идти, только у меня часов нет, мы не опаздываем. Опаздываем. Блин, туда побежали. Побежали. Как. не ищите своего гида на вокзале его здесь нет но скорее всего его здесь нет вы с ним уже встретитесь на терминале а двух шагах от вокзала находится наш трансфер на терминал а надо тут всяких такси экономия Перед тем, как сесть в автобус, нужно провести небольшой ритуал. Доброго дня. Здравствуйте. Э, скажи, пожалуйста, ваше прозвище. Я жду, Сергей. Так, очень а это -а, -а. Так, э, врач, там это бумажный можно читать здоровье. Хорошо. От вокзала до терминала приблизительно 15-20 минут езды. Кстати, этот автобус тоже идет в тур. Но не факт, что ваш. Поэтому забираем чемоданы и проходим на терминал А. красавец. Терминал А. Это мое любимое место. Здесь можно зарядить все свои девайсы. И плюс комфортные диваны, где я не раз засыпал и просыпался под объявление своего тука. Зарядив телефон, вы его даже можете пополнить. Туалетов здесь много, и они все чистые. Показывать я вам не буду, поверьте мне на слово. Советую подкрепиться. Если вы едете через Польшу, скорее всего остановок больше не будет, а на границе могут быть очереди. Поэтому котлету в зубы и вперед. Спасибо. Подумайте, что вам может пригодиться в туре. Я, например, беру упаковку воды и кладу ее в багаж. А все потому, что как-то раз в Португалии я взял один стакан воды аж за 5 евро. Это было преступление против моего кошелька. Если вы что-то забыли, не проблема. Магазин в терминале позаботится о вас. Бритва. Салфетки, подушка, зубная паста, щетка, семечки, орешки, чипсы и, конечно же, приветливый персонал. своего отъезда вы можете пораньше приехать в львов, заселиться в отель на терминале, отдохнуть, погулять по городу. На утро позавтракать и свеженький, без какой-либо спешки, отправиться в свой тур. Рекомендую, сам так делал. Если у вас есть свободное время до тура, вы можете принять душ. Какую услугу можно заказать на ресепшене? И стоит она 90 гривен. А ты куда? Я тут сам, хорошо? Не звоните гидам за две недели. Они еще бедолаги в предыдущем туре, а вы им уже задаете тысячу вопросов. Они вас обзвонят за один день. Не переживайте, все будет хорошо. Поехать на своей машине и оставьте ее на парковке терминала. Идите себе в тур, они здесь позаботятся. Приедете, а ваша малышка ждет вас. За этим ограждением будет летняя терраса. Здорово. Добавятся столы, диваны. Говорят, даже будет гриль. Ждем открытия. Не переживайте, свой автобус вы точно не пропустите. Диспетчер объявляет номер рейса. И выглядит это примерно так. 863 Как я объявил диспетчер Ну что ж, нам пора уже ехать на штурм А в какой вы узнаете в следующем ролике Подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски Теперь вы не потеряетесь на терминале Бай-бай